Да, мы финансируем тех студентов которые предоставляют документ что они поступили в лучшие из 10 мировых университетов вот вы поступили в Гарвард, да вы даете справку что вы вас приняли в Гарвард? вас будет государство финансировать на определенных на определенных факультетах конечно там. ну мы не имеем так сказать лакшери как это богатство того, чтобы там финансировать там на, на артистов, скажем. Но на определенных факультетах, вот вы, допустим, по м, ну, допустим, компьютерным э, технологиям, да, вы поступили э, там MIT, да, вот государство вас будет финансировать. Но зато государство просит вас, чтобы вы отработали в стране. Это нормально. Вообще многие, абсолютное большинство ребят вообще бы не мечтали, никакой у них возможности не было бы учиться там. Да? Но государство, и наша одна из ошибок, мы должны были гораздо больше делать в этом направлении. Вот, вот просто чтобы есть нормальное финансирование, но мы должны были еще больше делать. А государство тоже хватит за стипендии а, студентов? Нет, государство, как я сказал, обеспечивает лучших, обеспечивает стопроцентным грантов. Но за это вы государству ничем не обязаны. Просто государство стимулирует, чтобы вы были лучшие. А те, кто не самые лучшие, их не финансируют. Станьте лучшими, Кажется, что будет у вас финансирование. То есть это стимулирование того, чтобы вы, вы были лучше. Можно я возьму себе право последнего вопроса? Украина сейчас столкнулась с большим количеством людей переселенцев. Это там, например, в Одесской области до 30 тысяч по оценкам, там в Харьковске до 200 тысяч. И людей, которые приехали из зоны АТО и пострадали там, физически, инвалидов и так далее. Какие шаги предпринимала Грузия для того, чтобы ну, у вас в Грузии были точно такие же проблемы, да, чтобы интегрировать этих людей в общество? потому что часто они здесь не интегрированы практически? Я, я не ответил на один вопрос, девушки. Куда идти студентам? Находить рабочие места в компаниях и выигрывать конкурсы и так далее. То есть государство не обеспечивает. Вообще правительство, дорогие друзья, вы прекрасно понимаете, правительство это не работодатель. Правительство существует для того, чтобы создать условия бизнесу, чтобы бизнес развивался, чтобы в бизнесе, в сфере бизнеса рождались новые рабочие места. Все. Государство это... Если мы говорим о социальной помощи, хорошо, если кто-то нуждающийся, да, хорошо, государство их и вот я объяснял, там есть пенсии, есть, э, покупают э, для них э, полисы для здравоохранения. Но работ, на, работать, создавать рабочее место для того, чтобы кто-то там работал и получал зарплату, это просто вредительство. Э, бюрократия не существует для того, чтобы быть частью социального обеспечения. У бюрократии совсем другая функция. То есть государство только защищает социально, конкретных, социально незащищенных. Остальное, мы нанимаем это государство, мы же это право, мы же не должны его убивать и душить. Поэтому мы есть свободные люди, мы хозяева этой страны, и мы должны крутиться вертиться и находить в себе в хорошие рабочие места. Все. Так, Это дважды 24. Прошу прощения, тогда скажите о уровне безработицы. И девушка не задала вопрос, я так, я прошу прощения. Вы, наверное, хотели сказать, спросить о том, есть ли безработные выпускники, ну, то есть, вот как конечно. у нас, да? да. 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 Конечно, вы, есть. есть. Вы не, не, вот она упустила безработица. Есть, есть. есть. А сказать. уровень? 16 16 процентов. В, общем, что? в Испании сейчас 20. Но больше. Нормально. Больше. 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 Да. Но Грузия, бедная страна. В любом, случае, в любом случае, правительство это не работодатель. Конечно. Это вы должны усвоить. Правительство не существует для того, чтобы предоставлять работу. Правительство существует, чтобы обеспечить раз. Еще раз говорю. Безопасность границ, внутреннюю безопасность чтобы правительство со, со своими же э, методами, какими-то там э, э, ну, э, рычагами, не портило жизнь бизнесу, не мешало. Создать. И все. Остальное ⁇ это все дело, наше дело. Нет, но ну функции координации должны быть. Какие координации? Взаимодействие между бизнесом и бизнесом. Зачем? собирает налог, все, какая координация? Кто спрашивает какого-то бюрократа? Я, один бизнесмен, как, как, какой бизнес буду иметь с другим бизнесменом. Какая координация? Hey, слушайте, я тут нанял 8 сотрудников, я вам скажу, это государство мне столько рассказало, как, как мне, мне их нанять начать, и начать ну, вот поэтому мы в хорошей ситуации. Ты всего еще не знаю. Простите, я бы я просил ответить на вопрос, и да, потом не, про проблемы с переселенцами и а, Да. Ну, э, у нас примерно в целом это до полмиллиона набирается э, вместе временно перемещенных и беженцев. Ну, многие стали беженцами, которые выехали на территорию Грузии, в том числе. Спасибо вам, вы их приутили тоже много беженцев из Абхазии, Южной Осетии находится сегодня в Украине. Многие уехали там, в Россию, там, в Германию, в Штаты и так далее. Но внутренне перемещенные вот, лица примерно у нас 300 тысяч. В стране 4,5 миллиона. Да? Вот после войны, допустим, с Россией, когда новая, новая волна была беженцев из Южной Осетии, но никто не верил. Мы за три месяца всем построили дома маленькие. За три месяца мы построили новые деревни. Вот вообще близко к, к оккупированным территориям. За три месяца мы построили новые деревни и всем дали маленькие дома. Но остались у нас еще с 90-х годов многие э, временно перемещенные. Им постепенно ремонтируем или покупаем, или вот, -вот даем Короче уже в собственность и также, естественно, их собственность остается, где они сожгли и так далее. Ну, и в Абхазии и Южной Осетии, когда мы вернемся, они вернутся, это собственность их не будет. Государство дали. И плюс еще мы старались, где создавали вот эти деревни, как бы временно перемещенных, стимулировать бизнес чтобы там что-то они создавали, понимаете, там, помогали этому бизнесу. Допустим, говорили бизнесу. Вот если вы тут откроете свою там пекарню или что-нибудь так вот там пивоварню или что-нибудь, да, мы за это вам построим дорогу, подведем газ, мы заплатим за это, подведем газ, подведем электричество и э, там какие-то коммуникации, это будет за наш что? Зато вы что-то сделаете там, то есть это сотрудничество, вот здесь есть сотрудничество между правительством, стимулированным сажат, правительством и бизнесом, для того, чтобы добиться определенных социальных целей. А так, бизнес, ну, а так, в основном, они тоже вот крутятся, вертятся. Вот. Да, мы сняли также, мы сняли помощь, социальную помощь, вот, вот просто так беженцам. Потому что некоторые, вот, ну бедные беженцы, беженцы неправильное слово, потому что беженцы это за страну, когда уезжают временно перемещенным лицам. Потому что некоторые из них стали миллионерами. То есть просто это, это же не должно быть профессия, что вот ты временно перемещенное лицо и все равно получаешь какую-то помощь от государства. То есть, То есть мы, да. Поэтому мы абсолютно сняли все вот эти э, так сказать, искусственные льготы только государство э, точечно финансирует реально тех которые реально нуждаются он временно перемещенное лицо или не временно перемещенное лицо без разницы вот кто у кого нет кто не имущий вот их государство финансирует и социально помогает а просто потому, что ты временно перемещенное лицо, и ты ездишь на Мерседесе, там у тебя четыре квартиры, ты получаешь еще за от государства помощь, это абсурд. У нас такого уже нет. Но такая система у нас была. И стараются, чтобы возродить. Но, но, это просто преступление. Друзья, я прошу прощения, что я, мы не приняли вопросы всех. Мы уже не можем принимать вопросы, потому что есть сотрудники которым нужно домой, которым нужно и домой далеко, ну, ну и так далее. Сейчас кафе перейдем и зайдем. Э -э да, пожалуйста. Я более того, я хотел бы, э я уже... Да, кому интересно, я никуда не бегу. Если есть какое-то там место, которое э может можете занимать, я остаюсь и готов. Я, вот, лично я сдам, сдам Георгия. Есть люди, которые с Днепропетровска приехали, поэтому... Я сдам Георгия, э -э он здесь еще до воскресенья и вы можете договариваться с ним о встрече. Если вы соберете какую-то группу, я думаю, что он с удовольствием... Я, конечно, не могу за него отвечать, но предлагайте. Давайте поблагодарим Георгия. <звы> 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 Я вам скажу, какая наша, какая наша армия во время войны. Наша армия за два дня уничтожила всех, с которыми сейчас воюют украинская армия. Так называемых всех зеленых человечков и сепаратистов мы древесили. Поэтому Россия была вынуждена уже в открытую войну. Ви сказали Золоту Фразу, для того, щоб не крали, треба створити умови, щоб не можна було красти. Вам знайомо таке слово земельний кадастр. Тобто в Грузії на сьогоднішній день є земля, яка невідома чия. Вона продається. Жодних питань. Я маю на увазі обліку, облік Це було одним з пріоритетних завдань цієї одной. землі. Да. Дуже дякую за відповідь, що тут ще виникає питання, за якого чи да. варто це робити. Дякую. Ганя. Ганя.